Sir, you're disturbing the peace. Знаешь, что слово «тоска»? Только в русском языке. У них есть грусть, печаль. А тоска только наша. А ты, стало быть, Павлик? I'm Paul. А я твой дед. Во, веточку обстрогать, сальца порезать. Держи. Не знал, что у тебя есть бабушка. Да, она в России осталась. Помню, летом к ней ездила. Ты же знаешь, что мы с ней не общаемся. Понимаешь, у меня заканчивается виза, и мне срочно надо жениться. Поможешь? Your accent. Are you Russian? No, I'm Polish. What day to you, Mr. Novikov? Я уже несколько раз твоим родителям говорил, моя фамилия Ньюман, понял? Нет, ты Ньюмана еще не заслужил, ты Новиков. How I can tell about me and don't tell about my mother now? That's why you are marrying me for papers, so you can stay here. You don't understand. По 50. Я на работе не пью. Мы же для того, чтобы почистить сосуды. Для здорового образа жизни. Я стал забывать, как убедительные соотечественники, когда хотят выпить. Мне срочно нужно улететь в Россию. Что за спешка? Дай мне телефон бабушки. Ну зачем тебе? Ну ты же здесь живешь. Да может, у меня тогда самое счастливое время за всю жизнь было. Летом на Черном море у бабушки. Что ж мы за люди-то такие? Мы из России уехали, а она из нас нет. Пап. Я просто заскочил проведать старого... Деда. Старого друга.